Привет! Сегодня очень коротко о том, как избавиться от навязчивого кашля. Сама избавилась от него несколько раз, легко именно благодаря этим техникам. Первое– это растяжка. Активируешь вилочковую железу, активируешь иммунитет. Второе– это визуализация, белое свечение, медитация. То есть ты наполняешь все дыхательные пути, носовые пазухи, глотку, легкие, бронхи, все наполняешь белым светом. Дальше аффирмации. Я люблю и ценю себя. Меня любят и высоко ценят. Я дышу легко и свободно. Растяжка, аффирмации, медитация и последнее. Мгм. Да что ты, блин, дыхательные техники, основа. Не пользуйся очень много, прям выбери хорошую дыхательную технику, которая тебе подойдет, и дыши, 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 наполняй легкие, будь здоров.